артистов в составе. Как бы так хорошо было бы, если бы вас объявляла, и вы выходили. Ну, хотя да, вы уже и пошли. Прекрасно. Георгий Багдасаров, Николай Филонов, Злата Кудинова, Зарина Джалилова, Наталья Козлова, Анна Рукина, Лысенко Егор, Александр Лагунов, Артем Маркелов и Иван Горбатов. Руководители Елена Михайловна Короленко и Иван Михайлович Мишенин. Я не сказала, что они будут играть. Такая просто красота сцены, что я даже забыла. Итак, Виктор Ерзулов у камина.